Всем привет, с вами Хомка, и сегодня у нас гайды. Сегодня я покажу, как проводить редстоун на дальние расстояния, как работают воронки и как построить автокамин, который будет у нас зажигаться с помощью рычага. Ну, собственно, поехали. Для начала давайте покажу, как проводить редстоун на дальние расстояния. Вот, допустим, так, давайте пропишем times and day. Вот вы, допустим, поставили рычаг, активировали его, проводите расстояние, сигнал идет хороший, ухудшается. И вот здесь вот уже все, совсем его нету. То есть, если мы поставим здесь поршень, то он не сработает. Если же мы поставим у еще достающего сигнала, то поршень сработает. Как провести его еще дальше? То есть, делаем так. Блок красного камня берем, цепляем его на поршень липкий и можем спокойно проводить дальше. Потом опять кончается, все, кончилось. Опять ставим поршень, опять липкий, блок красного камня, и проводим так до такой степени, до которой вы хотите. Так, просто ставите липкий поршень и блок красного камня, и все. Давайте для примера лампу идем, все горит. И когда, смотрите, как она работает. То есть, когда мы деактивируем рычаг, то сигнал прекращается, потому что поршень сдвигается, блок красного камня не касается редстоуна и не активирует следующий. Он тоже убирается, не активирует, собственно, саму нашу лампу. Когда же мы включаем, активируем, поршень срабатывает, блок красного камня докасывается до редстоуна, дает сигнал дальше, тот дает сигнал этому поршню, и красный камень опять докасывается до редстоуна, и лампа загорается. Ну вот, в принципе, вы можете проводить на любые расстояния, только вот использовать вот такой механизм. Ну что, давайте перейдем к следующей части нашего видео. Сейчас я расскажу, что такое воронки. Воронка — это, то есть, вы выставляете воронки и кладете в одну воронку вещь, в другой она появляется. Но лучше всего это делать сундуком. Собственно, давайте... Все, собственно, я говорю все время. Слово паразит. Давайте сделаем это с сундуком. Возьмем воронки. Вот нам надо, чтобы в этот сундук проводилась воронка. Берем воронку, зажимаем Shift, нажимаем на сундук воронка, и все. Она прицепилась. То есть, когда мы выкинем предмет в воронку, он появится в сундуке. Как же провести на дальние расстояния воронку? Зажатым шифтом нажимаем на эту воронку. Дальше также зажатым шифтом нажимаем. И так продолжаем до той длины, которую вы хотите. И вот до сюда хватит. Сюда мы кидаем предмет. Это воронка. Кинули. И сейчас... Оп, воронка уже здесь. В принципе, я думаю, вы поняли, этому можно найти хорошее применение. Ну и давайте перейдем к следующей части. Следующая часть, самая интересная, это постройка автокамина. Для постройки автокамина нам понадобится липкий поршень один раздатчик, один камень, адский камень, одно огниво, редстоун, ну и сам рычаг, который мы будем активировать. Делаем вот так. Вырываем 3 блока, ставим сюда поршень, сюда ставим так
Ой-ой-ой. Адский камень. Лепим его на поршень. И давайте для красоты сделаем из кирпича. Чтобы все у нас было красивенько. Так. Вот так. Для красоты сделаем из ступеньки. Так. Ой-ой. Вот так. Красивый камин. Теперь нам нужен раздатчик. Вот. Ой, не выбрасывайте раздатчик. Именно раздатчик. Ставим его поверх адского камня. Сюда мы должны положить огниво. Огниво нужно для того, ну, чтобы логично подумать, чтобы камин активировался и зажигался. Кладем раздатчик огнева. Берем рычаг. Ну, допустим, нам нужно здесь. Но давайте, чтобы уж более-менее красиво было. Так. Кирпичом. И проложим на немножко подальше расстояние, чтобы немного красиво было. Вы можете куда угодно. От раздатчика проводим на ту же длину еще блок. И с зажатым шифтом, внимание, зажатым шифтом, мы прокладываем красную пыль на раздатчике и так до конца, до того места, куда вы поставите рычаг. Рычаг мы будем ставить вот на этот блок. Смотрите, вот так. Я еще забыл, кстати говоря. Вот если мы сейчас нажмем, то абсолютно ничего не будет. Сюда, именно на раздатчик, нам нужно поставить красный факел. Он очень легко крафтится, очень просто. Ставим зажатым шифтом, внимание. Если вы без зажатого шифта, я объясню, нажмете, то он просто откроет нам раздатчик. А зажатым шифтом он поставит его на раздатчик. Активировался у нас поршень, но ничего не зажглось. Активируем рычаг. И вуаля, все зажигается очень красиво. И адский камень будет гореть дольше любого блока, который вы поставите. Доски вообще не нужно ставить. А самый оптимальный адский камень будет практически вечно у вас гореть. Давайте для красоты построим. Очень уютно это можно сделать у вас дома. Также на рычаг он деактивируется. Вот так это выглядит. В общем, все очень красиво. На этой красивой ноте можно закончить видео. Я вам все показал, как проводить редстоуны на дальние расстояния, как работают воронки и как сделать автоматический камин. Если я вам помог, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал. С вами был Хомка. Всем пока.